28 сентября, на улице у нас уже минус 3 градуса. Выпал снежок ночью, и сейчас вот пролетает что-то такое, вроде как уже немножко побелела почва. Будем сейчас огород обрабатывать под зиму. На столе-то снег. Дина стоит, капец. Сейчас готовлю трактор. Ну, завел уже его. Все, вот моя задача — это вот эту грядочку. Да здесь небольшая грядка. Многие пишут, почему фрезой я пашу. Ну, потому что плугом. Понятно, что под зиму лучше было бы плугом. Но где тут разбегаться плугом? Тут забор, там забор. С этой стороны тоже вот заборы у меня. Как бы, ну, тут плугом места нету разбегаться. До конца у меня, получается, здесь тоже на выходе забор. И под самый забор я пашу. Так что плугом здесь разбега нету. Это на полях где-то, да. Сейчас вот фреза, она у меня с весны стоит, уже травой тут заросла. Сейчас ее цепляю. Так, трактор заведен, у меня он прогревается, стоит. Итак, фрезу цепляю и начинаем.
Итак, первый проход сделал. Попадаются резаные картошины. Я думал целые, но не это. Видимо, картошку, когда копали мы лопатой резаную. Нет, попадают вон еще и целые картошины. Ну ничего, сейчас у меня жена пробежит с ведерком, с тяпкой, пособирает их. Все, второй проход буду делать.
Ну вот, получается, я сколько это? Раз, два, три, четыре. 4 полосы прошел. Осталось там, ну, чуть больше полосы. Получается, одной полосы не хватает, чтобы до забора. Там еще разок придется пройти. И здесь вот уже в конце, естественно, трактор до забора тоже не может допахать. Здесь нужно поперек. Вот сейчас я вот эту часть, вот здесь буквально тоже раза 3 пройдуся. И потом финиш и на выход уже туда, за пределы участка. На выход сделаю, как говорится, финишную. И будет все красиво, вот так вот до сюда. Все, смотрите. Все, осталось финальные выходы. Ну, 2 раза здесь я пройду, как бы один, и чуть-чуть от забора отступив там, чтобы уже более-менее ровно было, еще 1 раз.
Все, друзья, вот такой результат. Здесь небольшая тропиночка вдоль забора, чтобы можно было ходить. Там в конце небольшая. Короче, вокруг грядки, чтобы можно было ходить. Здесь тоже пространство небольшое, тоже тропиночка. Все. Ну, вот если бы я не бегал с камерой, не переставлял туда-сюда, вся работа бы заняла бы у меня, ну, минут 15-20, не больше. Дольше подготовка, как говорится, дольше настройка. Так-то огород пахать-то что тут? Сотки 4, не больше. Вот такой вот участочек у меня небольшой. Попадаются немножко картошинки. Ну, это ничего страшного. Вон еще картошина одна лежит. Жена не увидела. Он тоже еще лежит в земле. Мне сверху с трактора вообще хорошо видно, когда еду. Все, что попадает под ножи фрезы. Вот картошина. Все, что попадает под ножи у фрезы, она все это пытается выкинуть наружу. Камни попадают, вот такие картошины, допустим, там какая-то трава там. Траву так вообще он либо наматывает на нож, либо просто вот вперед ее, спереди клык посередине там, и вот он ее на клык цепляет и вперед утаскивает. Поэтому не все он перемалывает, как многие думают, что он траву рубит и все такое. Нет, фреза, она как бы что-то мельчит, да, я согласен, но не все. Но не все. Вот я замечал, с фрезой работаю, и сзади, вот особенно что-то попадает такое, он все это сзади выкидывает. Только ходить, собирать, допустим, не лениться, камни выкидывает, там еще что-то. Проволоку бывает у людей на огородах, веревки от навоза, проволока, еще что-то. Это все он наматывает. У меня даже как-то попалась на одном огороде, катанку намотала толстую. Вон, видите, да? Вон она трава. Вот намотана трава здесь. Он ее не всю мельчит. Какую-то, да, сухую он может порубить, допустим. Навоз вот пашешь, он его перемалывает, перемешивает хорошо, вообще прекрасно. С землей весь навоз перемешивает. Вот такие дела. Ладно, друзья, сейчас поеду к родителям пахать огород. Погодка холодно, конечно, на улице дубак. Минус стоит, но у меня зато в тракторе хорошо. У меня автономка работает. Ой, в тракторе плюс 20, вообще шикарно, можно в рубашке сидеть. Я даже не нарадуюсь. Вот что ж я раньше да не поставил автономку себе в трактор. Прямо аж нахвастаться не могу. Ладно, друзья, всем всего хорошего. Спасибо, что смотрите меня. Поеду дальше работать. А с вами я не прощаюсь. До встречи в следующих видео. И пока-пока. Вот, смотрите меня. Всем пока-пока.